11 февраля 2016 года Академический район, Рейдбезопасная столица. Мы идем в дома, где данные наши жители партнерства и мигрантам. Следите за событиями. Закончился рейд безопасности столицы в Академическом районе. Мы сегодня зашли в две квартиры, и по данным жителей, именно в этих квартирах они сдавались наем нелегальным мигрантам. И данные наши подтвердились. Были составлены протоколы, как вы видели из видео, они все были погружены в автотранспорт, специализированный для перевозки, и отправлены в ОВД. Оставайтесь с нами, следите за новостями и помните, если вы нарушаете закон в нашем районе, мы обязательно придем к вам.